Всем привет! С вами Сергей Варина. Сегодня я буду снимать про мои вот такие вот штуковинки. Начнем с первого. Первое, это что у меня есть вот такой вот ободочек. Оно зеленого цвета с сердечками. Это как бы ушки. Вот тут есть такие вот. И, кстати, я в Сатале. Такие вот. Тут есть такие вот зубочки и сердечки со сердечками. А второе это заколочки. Тут есть оранжевого, 2 оранжевых, 3 фиолетовых, и 4 розовых, и 4 желтых, и 4 зеленых, и 3 синих. Они очень растягиваются. Вот так вот. Они очень прикольные. А второе это такой вот кошелечек. Такой кошелечек. Оно открывается. Вот сейчас покажу. Оно открывается. Вот тут пустота. Тут белая ткань. Как сказать, белые ткани. Вот так вот. Со цветочкой. И вот тут такие вот шарики можно открывать. И все на этом видео. Всем пока. Кстати, у меня выпал зуб. И этот зуб остался дома. Пока.